Знаменитая Мата Хари назвала танец поемою, в якій каждый рух слово. Сегодня саме про танці мы поговорим с Юлией Артеменко, хореографом и керівником студии современного танца Инсайт. Так что, Юлия, я вас вітаю. Здравствуйте. Говорить мы будем сегодня про танцевальную импровизацию с вами. И давайте начнем с того, что это такое, аби пояснити нашим глядачам. Что такое импровизация? Это действие, которое происходит здесь и сейчас без предварительной подготовки, да, а, то есть вот мы с вами сейчас разговариваем, да, и у нас есть определенная тема какая-то, какие-то рамки, но вот этот эфир, он, это уже есть импровизация, да, если не брать в контексте танца, мы не знаем, какой его исход, как все сложится, да, какая будет атмосфера, вот. А вот танцевальная импровизация, это примерно то же самое, это рамки, мы знаем, что это будет танец, что артист будет разговаривать со зрителем на, на, на языком жестов, да, своим телом, но как это произойдет, это загадка и для самого артиста, и для зрителя. Мы сейчас на экране сможем увидеть короткий шматок видео с танцевальной импровизацией, и потом обязательно повернемся до студии. Наскільки я роз... зрозуміла після ролику про те, що танцювальна імпровізація це все-таки якась історія, яку розказують безпосередньо танцівники. І чи будь-яку історію можна розказати тільки рухами без слів? Um, ну, то, що касається імпровізації, вот, ми з вами такую тему заділили достаточно да? Потому що імпровізація ну, це дуже обширна. Um... очень объемном поэтому сразу хочется это немножечко уменьшить сузить как бы мы говорим про импровизацию танцевальную и то чем конкретно занимаюсь я мои э, коллеги да в э, студии современного танца и тренера танцовщики это касается в большей степени э, театр танца, да, вот, вот этой сферы, это касается больше искусства, а, вот, и, безусловно, каждый выход, любая импровизация, это история, потому что каждый человек, он имеет свой бэкграунд, какой-то свой запас, какие-то свои мысли, вот, каждый человек, это вообще отдельно, это космос, да, вот, поэтому, даже если человек выходит, и он... Не, при, не готовит какую-то тему, да, вот у него нет заготовок то всегда это резонирует у зрителя. У зрителя что-то откликается, да, он может что-то смотреть и интерпретировать по-своему, да, вот какие-то свои истории будут возникать у зрителя. Поэтому, ну, как бы, это такая вот рулетка. Как это выстрелить, мы не знаем. Наверное, в этом и большой плюс в импровизации: что это будет всегда интересно однозначно. Как вас и колы заинтересовала танцевальное импровизация? Как вы стали частью цього, можно сказать, и руху? Я давно уже этим занимаюсь, ну как давно? Года два, наверное. Это мне очень интересно. Более того, я скажу, что во всех сейчас театрах европейских, да серьезных танцтеатрах, компаниях. Всегда, когда проходят какие-то кастинги, отборы, одной из, одним из критериев, помимо там, классического танца, модерн джаза, современного танца, всегда есть какой-то кусочек импровизации. Да? Поэтому любой профессиональный танцор, артист – он обязательно сталкивается с импровизацией. Это как один из показателей профессионализма. Да? Потому что именно во время импровизации человек максимально честен, да, то есть сам собой, вот он такой, какой он есть, вот, потому что когда я готовлю соло, мне могут поставить что-то, я могу что-то приготовить, сделать какие-то невероятные фишки, да, уделить техничностью своей, но если это действительно импровизация, если я выхожу без подготовки, то вот я предстаю перед зрителем максимально честной, вот, вот здесь вот вот самое интересное очень здорово, что меня вдохновило на это, безусловно, наша вот украинская комьюнити уже есть такая, да, вот представитель современного танца Украины, вот, и много всяких у нас происходит событий в Украине, вот связаны именно с импровизацией. Более того, у нас есть фестиваль замечательный, который называется фестиваль танцевальных импровизаций "Пушок". Организаторы его это Марина и Руслан Барановы, которых недавно, ну как где-то вот полгода назад я привозила в Херсон, они давали мастер-классы по контактной импровизации. И вот таких аналогов такого фестиваля, как в Украине, он уже проходил четыре раза, я вот буквально буквально со своими девчонками вернулась две недели назад а, оттуда, во, с Киева. Нету вообще, ну, немного. Там, возможно, где-то в, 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 мире есть один или два фестиваля, да, вот по импровизации, потому что это очень сложно, да, намного легче сделать фестиваль по современному танцу, где люди готовят, танцуют. Вот, поэтому это большая гордость, что вот в Украине есть такие процессы, есть люди, вот, есть невероятные танцоры, которые занимаются этим, это развивают. я очень рада, что имею честь в Херсоне тоже немножечко продвигать это дело. Мы тоже проводим вечера импровизаций, вот, где-то они проходят два раза в месяц, три раза в месяц. Мы с организовываем профессиональный свет это обязательно присутствие зрителя потому что в принципе импровизировать я могу там дома у себя да там или в танцевальном зале когда никого нет включать музыку или без музыки но вот здорово когда есть зритель потому что это очень обязывает да тут уже начинается внутренняя такая работа э, ожиданий зритель от меня чего-то ожидает еще я руководитель там танцовщица постановщик значит это должно быть на уровне да и вот здесь начинается самое интересное Ми зараз побачимо на екрані фотографії з різних виступів, з імпровізації? Ви розкажіть про те, що коли одна людина виходить танцювати на сцену і імпровізує, це зовсім, я так розумію, одна річ. А коли виходить, виходять люди, які імпровізують в команді, то як це відбувається? Бо як ти, ти ж не можеш думки іншого прочитати? Это очень здорово, это невероятный опыт, и вы, вы абсолютно правы, говоря о том, что это совсем по-другому. Потому что, да, когда уже есть группа, не все зависит от тебя, да, и тут уже срабатывает вот этот момент, насколько ты умеешь ощущать, быть внимательным к пространству, к людям быть внимательным, быть готовым к каким-то провокациям, в хорошем смысле слова, да, как ты среагируешь. Вот, потому что много людей, все по-разному мыслят у всех разная техника, разный опыт. Это очень здорово. И здесь, наверное, вот в плюс срабатывает, все-таки я бы сказала так, импровизировать, безусловно, могут все, абсолютно, да, то есть тут только вот фактор раскрепощения, да, насколько человек может себе позволить. Может позволить на этот эксперимент пойти, это очень здорово. Но очень классно, если касается вот уже как выступлений, когда смотрит зритель, хорошо работает, когда у человека все-таки есть определенный танцевальный опыт, танцевальный багаж, опыт выступлений уже, да, и он всеми этими рычагами может пользоваться во время своего выступления. И очень важен опыт работы в группе, да, потому что есть все-таки такие какие-то базовые определенные импровизационные структуры, да, когда я настраиваюсь с людьми, отталкиваюсь э, от их каких-то действий, это меня вдохновляет на определенные действия. Я могу с ними как-то взаимодействовать на физическом уровне, да, у нас могут возникнуть какие-то интересные движения, танцевальные истории э, и так далее. Мы обовязково, мы трошки поговорили про подготовленность, саме танцевника, я думаю, мы до этого повернемся. Мне бы хотелось узнать про то, насколько льдач повинен быть подготовленным, абы спрыгнуть танцевальную импровизацию. Один момент очень важный, мне кажется, подготовка это такое дело. Вот это, наверное, как, как успех такой или вот самое важное, мне кажется, в любом абсолютно деле это интерес. Если у человека есть интерес вот это вот самое важное я думаю что знаете как это красота в глазах смотрящего вот наверное это об этом история то есть даже история не в том что там происходит а то вот от внутреннего состояния именно человека зрителя да если он с интересом смотрит он обязательно для себя что-то как-то это раскроет вот если силком затянуть, знаете, бывают такие истории. Так, э, в общем, я иду сегодня на импровизацию, смотри, ты идешь со мной, да? Человек говорит, да не, слушай, ну я останусь дома, я там футбол посмотрю, что нет, мы идем вместе, у нас культурный выход, пошли, ты идешь со мной. Вот здесь могут начаться проблемы, потому что человек его привели, посадили, э, люди делают что-то, что, возможно, непонятно человеку, да, потому что тут там какая-то там свободная какие-то танцы происходят, иногда не используется музыка, да, в зависимости там от сложности, от заданий. Вот. И вот, конечно, у человека может такой когнитивный диссонанс произойти. Поэтому человеку должно быть интересно, это должно быть добровольно. Вот. Ну, вот, вот, собственно, то, что касается зрителя. Вы с глядачами своими после выступив спелкуетесь, и какие вы виды, которые мы это видны? Да, иногда мы общаемся, вот. и более того скажу что вот вначале как только я занималась этой всей перформативной, перформативной деятельностью да, вот а, только приобщилась к а, танцтеатру а, прям это прям очень хотелось очень надо было обязательно обсуждать. Да? вот, чтобы какую-то брать обратную связь, нравится, не нравится, чтобы знать, как двигаться дальше. Сейчас я отношусь к этому более свободно, то есть если есть такое вот желание, мы видим, что зрители, они хотят как-то сказать, выразить, мы можем это сделать, сесть, какую-то какую-то обратную связь, поговорить, но, наверное, не всегда это нужно, я просто знаю по себе, когда я очень под впечатлением, да, вот у меня прям вот что-то, какой-то инсайт произошел, какие-то глобальные мысли, меня на что-то вдохновило выступление. Я не всегда могу сразу говорить, да. Мне надо как-то побыть с этим, подумать, проанализировать, ощутить, а потом давать обратную связь. Вот, то есть это в такой вольной обстановке. Обычно люди, когда они хотят что-то сказать, даже вот если мы не организовываем в конце обсуждения, они потом прибегают сами, они находят и говорят или пишут. Благо социальные сети и интернет они сейчас позволяют так да, коммуницировать на расстоянии. Юлія Артеменко сьогодні в нашій студії говоримо ми про танцювальну імпровізацію. Ми з вами поговорили про підготованість глядача. А мені хочеться дізнатися про те, чи будь-який танцівник зможе танцювати імпровізацію. Ви казали про те, що будь-який, але ж існують і виключені і ті люди, які можливо не впораються з цим. Тут, навіть, вже дуже важливим є імпровізації. Так? То есть это может быть как лаборатория. То есть, допустим, мы берем стиль, вернее, такое направление, как contemporary dance, и обязательным является это умение импровизировать. Да? То есть даже если это какая-то постановка, какой-нибудь перформанс или спектакль, спектакль какая-то обязательно хореографом, балетмейстером часть остается, где человек должен уметь импровизировать. Поэтому так или иначе танцовщик, занимающийся этим направлением, он столкнется с импровизацией, да, он к ней приобщится, и проблем у него уже никаких не будет. Вот. А, то есть, если это где-то на занятии, Окей, okay, да, это одно. Если это, допустим, уже, допустим, вечер импровизации, это выступление, туда приходят зрители, тут на танцовщика ложится ответственность. Я выхожу, я танцую, на меня смотрят, и мне надо что-то сделать такое, чтобы удивить себя и удивить зрителя. Тут, конечно же, уже нужна смелость и, и нужен какой-то опыт танцевальный. Да? Там про... может, конечно, выйти, выйти обычный человек, но Тут уже такой есть риск, что он может остаться интересным только себе, да, а зрителя он никак не заинтересует. Вот. Поэтому если я знаю, что я выхожу и будет зритель, я как артист так или иначе должна заинтересовать этого зрителя. И для того, чтобы это сделать, тут уже нужен навык, да, перформативный навык, артистический, умение вот эти три минуты или четыре минуты или пять, или я не знаю, сколько это может длиться, держать на себе внимание, да, то есть заинтересовать и при этом еще быть интересной себе, исследовать, потому что импровизация – это исследование, да, какой-нибудь там, какому нибудь цели поставленной там или проблемы, или темы, вот, поэтому как бы разные контексты, да, в контексте чего может быть импровизация, вот и разные уже требования. Мы сейчас наши глядачи и мы с вами снова увидим на экране видео, но пока все его будут смотреть, мне бы хотелось вас про то, вот не все же, все же, вот мы сейчас бачимо на экране, это полная импровизация, чи или... Чи все-таки нет? Чи есть вс... подготовленные моменты? И людина выходит танцевать, зная, про что ее сегодняшняя история. Uh -huh. Ну вот данный кусочек – это начало перформанса, перформативного спектакля. Он очень структурирован, этот кусочек. Это как вступление. И вот данная часть – это идет импровизация. да? Мы с, вот, с Оксаной Ларченко, это моя партнерша в этом перформансе, мы с ней простроили структуру. Мы вначале выбрали музыку, мы договорились какими ключами мы здесь будем пользоваться. Да? У нас есть здесь даже танцевальная связка, которую мы делаем, но мы как бы ее исследуем да мы тут танцуем в разном темпе, не идем за музыкой, у нас тут идет зацикленность и здесь начинается что-то интересное как по мне, потому что зритель видит, что вроде бы мы делаем и разное, но при этом мы где-то совпадаем. Вот. И дальше эта импровизация тут переходит в такую проставленную танцевальную часть. Вот, то есть как бы получается, что есть структура, да, и мы уже договоримся, как мы в этой структуре действуем. То есть не всегда импровизация может быть полностью импровизированной, иногда она может быть заготовками, но тогда это уже есть перформанс. На початку разговора мы говорили про то, что происходит у Харсони події, пов'язані з вечорами сучасного танцю, связанные з танцевальной импровизацией, як часто вони відбуваються, як людину, яку, можливо, когось з наших глядачів це зацікавило, як він може знайти і прийти, і побачити, що це для себе, відкрити? Uh, сразу скажу в это, потому что обычно забываю говорить об этом, что uh, мы открыты, творческие люди, да, к зрителям, и uh, мы, в принципе, делаем для чего? Для того, что, показать, да, свою историю обязательно, потому что без зрителя как бы это не имеет места быть. То есть нам артистам очень важно доносить эту информацию куда-то, да, то есть должен какой-то взаим взаимообмен происходить. Поэтому э, меня зовут Юлия Артеменко, ищите меня в социальных сетях, Контакт, э, Facebook, есть группа э, "Студия современного танца «Инсайт», любой из тренеров ответит на любые вопросы. Э, мы достаточно регулярно проводим вечера импровизации и вот недавно было очень масштабное событие очень знаковое для меня значимое был танцевальный проект ретрансформация куратором которого является Антон Сафонов мой друг он сейчас он из Киева да он наш на самом деле он с голой пристани» родом вот и я была с организатором из города Херсона вечер получился замечательный. Было очень много зрителей, где-то до 300 человек. Мы проводили его на базе библиотеки Гончара. Там есть прекрасное место. Оно очень перформативное, очень современное. Вот. И мы показали три спектакля. Две херсонские работы и одну киевскую. Вот. И очень, это было очень здорово, это было очень атмосферно, и я сидела в конце, когда смотрела финальную часть уже, да, «Гости из Киева», спектакль «The Game Zone», я просто ликовала и радовалась, я помимо того, что смотрела спектакль, я еще смотрела по сторонам, на людей, насколько они жадно и с таким интересом поглощали это все, смотрели и одновременно были участником всего процесса, я очень радовалась, что наконец-то... Я вот ощущаю, что наш город, он двигается, молодежь двигается в ногу вот с развитием да, современного искусства, и люди уже не просто находятся на уровне потребителя развлечений, там, где мне не надо напрягаться, я смотрю шоу, все хорошо, перья, блестки, мне можно не думать, а уже многоя часть людей они смотрят и они хотят думать, они хотят э, понимать, анализировать, вычислять это очень здорово. Это уже история о искусстве, а не о, о развлечении. это часто о перформанс. Безусловно, безусловно. Мы можем сделать перформанс, но когда есть зритель, э, вот каждый раз это по-разному, потому что все зависит от настроения зрителя, от его настроя, от его... Э, ощущение да, от того, насколько ему актуальна тема. И вот эти артисты, даже если они работают по такой жесткой структуре, они чувствуют настрой зрителя, чувствуют его энергетику, и от этого перформанс приобретает вот качество свое определенное. Поэтому Зритель, он является частью. Еще очень часто в перформансе мы взаимодействуем с зрителем, мы его вовлекаем не просто как вот он наблюдает, да, а мы его вовлекаем э, делать что-то, говорить, э, направлять как-то влиять на артистов. Вот. И тут уже ложится на зрителя ответственность, да, он уже понимает, что он не просто сидит и смотрит, не напрягается, а он как-то может повлиять на исход спектакля. Вот. Поэтому это такая вот однозначно э, значимая часть перформанса зритель, безусловно. Можливо, кто -то из наших глядачей, возможно, люди, которые этим давно интересовались, думают про то, что я приду на вечер с частного танца, например, Удивлюсь и ничего не разумею, бо я не специалист, я не разумеюсь в танцах совсем. что так бывает? Uh, я не могу говорить, что нет, так не бывает. Приходите все, все приходят, всем нравится. Сколько людей, столько эмоций, впечатлений. Но в большинстве вот это вот то, что я говорила, помните в начале про интерес. Если человеку интересно, это значит, что уже есть в атмосфере какая-то, ну, какая-то актуальность, да? И современное искусство, в принципе, это и театр, и, и, и все остальное, оно не нуждается быть понятым полностью, да, вот знать. Оно, как бы сейчас цели в основном современного искусства, это вовлечь зрителя и позволить ему испытать какие-то эмоции, чувства, да, то есть там чувство радости. А чувство возможно страха или интереса или напряжения. Но не обязательно анализировать и понимать, о, здесь человек пошел, он ест пирожок, потом будет то-то. Нет, то есть может быть и непонятно, это может быть очень абстрактно, очень символично, но в этом и прелесть, да, вот дать человеку возможность самому выбрать, что здесь происходит. Вот, наверное, это такие глобальные цели современного искусства. Подумать, проанализировать. Юлія, дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Я вам бажаю глядача, який буде думати, які буде ходити на вечори сучасного танцю. Я очень благодарна вам, Юлія Артеменко, керівник студії сучасного танцю. «Інсайт Хореограф». Сьогодні було в нашій студії. Говоримо ми про танцювальну імпровізацію. Повернемося обов'язково після кліпу і поговоримо про музичний фестиваль «Бандерштадт». Тож обов'язково залишайтеся з нами.